У нас сегодня еще один интересный камин. Не могу вам его не снять. Ну, самих по себе таких каминов мы сделали 100 штук. Но вот цвет, обратите внимание, цвет, да? Камин называется «Тренд». В поиске товаров на нашем сайте можете прям по-русски набрать «Тренд» через «Е». И кучу вариантов вам выдаст, да? Но вот здесь, значит, цвет деревянных деталей выбрали покупатели по каталогу RAL. Я внизу постараюсь написать, что это за RAL под видео, да? Ну, если не напишу, ничего страшного. Если вдруг вам такой цвет понравился, спрашивайте, сделаем на любом камине. Такой красивый, такой вот серовато-коричневато-бежевый, да? Но вот неплохой цвет. Я покупателя отговаривал. Честно скажу, хоть и сам люблю всякие изобретательства, да, но бывает иногда перебарщивают покупатели. Но нет, был неправ, признаю. Классный получился камин. Цвет камня это тоже выбрали покупатели. Ну как выбрали, привезли плиточку свою керамогранитную, да, и мы заколеровали наш декоративный камень максимально похожий цвет. Очень необычные здесь цветовые сочетания. И коричневые, и серые, и графитовые, и какие-то бежевые, да. Вот такой вот. Мороки очень много, честно вам скажу. Ну, у нас такая специализация. У нас редко мы делаем одинаковые изделия. Очень много нестандартно. Почему? Потому что у нас собственное производство. Обращайтесь. Любой камин, любую ТВ-тумбу. Шкаф, комод, стеллаж. Все необычное, все современное. Это нам все нравится. Поэтому, пожалуйста, присылайте какие-нибудь фотки. Присылайте ваши чертежики, пожелания. Все с вами обсудим и сделаем. Не забывайте подписываться на канал. Подписчикам канала у нас всегда скидки. Звоните до 9 вечера, всегда на звоночке мы отвечаем. Ждем ваши заказы. Всего доброго.